Добрый день, дорогие друзья! Техцентр Автопилот снова приветствует вас. У нас сегодня в ремзоне Hyundai Santa Fe 2011 года выпуска с дизельным двигателем 2,2 литра, автоматической коробкой, пробег на автомобиле 106 тысяч километров. Клиент приехал к нам на СТО, чтобы мы отдиагностировали переднюю подвеску. На лежачих полицейских небольшой стук в подвеске. Мы выполнили эту диагностику и выявили, что стучит одна из стоек стабилизатора. Демонтировали колеса. Вот одна из стоек. Действительно, видно в таком неприглядном виде, скорее всего, что не менялись они никогда. Скорее всего, да, стойка разбита. Но и при замене стоек стабилизатора обратили внимание на повреждение пыльника на правом приводе. Вот он сам пыльник. Вот его остатки. Он просто здесь срезала его. Ну и, соответственно, целесообразно выполнить сейчас и замену пыльника для того, чтобы не повредить внутреннюю гранату. Мы сейчас выполним также замену и пыльника. По времени наша работа займет 3 часа, и сумма работ составит 3500 рублей. Если у вас возникают какие-нибудь вопросы по ремонту и обслуживанию автомобилей, звоните, мы всегда на связи, готовы вам помочь. Гарантия на наши работы 24 месяца. Если вы больше хотите узнать о ремонте автомобилей, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк. Спасибо за внимание, удачи на дороге.